Захожу в FIFA Mobile, мне почему-то опять надо регистрироваться. Скажу мне, друг сказал, то, что там весь обоща сбросился, монеты тоже сбросились, а ранг остался. Ну ладно, буду смотреть тогда. Ну и барабанная дроиш. Что? Доигрываю последний матч. Даже жетоны звезд остались, офигеть. И тут я понимаю, то, что у меня дофигища самоцветов. Забираю уже где-то пятую награду за ежедневный вход. На самом деле мне очень грустно то, что FIFA Mobile стала такой, ведь когда-то мы ее любили, когда-то это была наша самая любимая игра, а сейчас все так повернулось. Да я вам больше скажу. Даже название игры изменилось на FES Mobile. Вот кто согласен за то, что разрабы сделали, по-моему, неправильно. Потому что предыдущая FIFA Mobile была намного круче. Офигеть, здесь тот же самый турнир, только здесь Лига Чемпионов. Вот это круто. Выбираю, естественно, Реал Мадрид, и потом понимаю, то, что я же за ПСЖ все это время был. Играю, ну и катсцена здесь, конечно. Даже лого УЕФА не боролись за АП. Ну и погнали выполнять квесты. Да, обычно я на начинающем в турнире забивал 7 голов за первый тайм, а тут я только один гол забил. Выигрываем первый матч. Выполняю первый матч передачи в 2 в 1. 20к монет и 100 опыта мои. У нас уже 5 уровень. Бесплатный подарок на базу, а именно открытие без атаки и открытие равной игры. И 200 самоцветов тоже на базу. Далее нахожу такой имбовый матч, за который мы можем получить просто имбовые награды. Тащу матч. Ну и готовы ли вы забирать просто топовые награды? Вот это прям офигенно. Вспоминаю про звездный абонемент. Кстати, я уже и забыл, где он. Забираю какого-то говняного игрока из Китая, блин. И 10к монет. Ну и что-то либо я стал слабее, либо ботов здесь сделали сильнее. Сливаю уже, блин. Понимаем, что мы выигрывали. Набор быстрого матчика. Ну и выбираем мою старую иконку в еще нормальной фифе Астон Вилла. 200 самоцветов на бар. Еще косарик. Получаем награду самые Получаем награды старых событий. И неужели основатели здесь остались? Я думал, FIFA Mobile уже давно про все это забыла. Да здесь даже коины переименования остались. Даже жетоны звезд остались, офигеть. И тут я понимаю то, что у меня дофигища самоцветов. Забираю уже где-то пятую награду за ежедневный вход.